Новый рассвет. Открываются ставеньки. В маленьком домике у реки. Там цепляются за жизнь отчаянно двое. Он и она. Старики. Всю свою жизнь в родительском домике, как продолжатели рода, встречали рассвет. Дети рождались, уж выросли в муки, разъехались, кто куда мог, и все, тишина. И слышится только, как шаркают двое. Он и она. Он и она. Прожита молодость. Прожита зрелость. Смелость в поступках прошла. Ах, как мечталось. Ах, как хотелось. Вечная молодость. Он и она. Их теперь только двое. Нет, трое. Любовь. По всей жизни. Всегда. Все у нее было. И боль, и отчаяние. И вот теперь с грустью и тихой печалью оба сидят у окна. Смотрят в глаза друг друга. В них только нежность. В ней только он, а в нем лишь она.